Сегодня мы приготовим тосты с яйцом с помощью тостера Vitek VT1582. Для этого нам потребуется 2 ломтика ржаного хлеба, 2 яйца, отваренных вкрутую, 1 зубчик чеснока, сливочное масло, соль, перец и майонез. Ломтики хлеба необходимо поместить в тостер и установить максимальную степень поджаривания. Нажать рычаг включения до фиксации. Когда тосты приготовятся, тостер отключится автоматически. Горячие тосты нужно смазать сливочным маслом, затем на них выложить порезанное яйцо и выдавленный зубчик чеснока. Посолить, сверху яйца смазать майонезом и поперчить. Тосты с яйцом готовы. Приятного аппетита! Vitek. Здоровый взгляд на технику.